Всем привет, с вами снова Эден Про, и мы начинаем играть в игру, ну, она по-английскому, правда, называется. Но я скажу так, это просто, как бы, мы сначала ее купили, потом продали, вот, ну, точнее, чиним, а потом уже продаем, скорее всего. Так что вот, ну, это готово уже, да. Так, мойка уже она прошла, теперь лазер. Так, лазер везде нужен. Зачем лазер, интересно, я не знаю. Ну, это все уже. Так. О, белый цвет. А желтый? Какого желтый? Так. Это мой автосалон. Так что вот. Могу здесь все покрасить. Ну, не все, конечно же. Блин, там угол не могу закрасить. Ну ладно, в принципе. А верх у него пусть будет белый. Лучше желтый пускай будет. Да. Или лучше пускай, да, синий Ламборгини лучше пускай будет. Да, лучше пускай будет синий. Кстати, напишите в комментариях, какую бы вы хотели себе машину. Синего цвета. Ну, такую же, только синего цвета. Синего цвета или черного. Ну, короче, не черного, а которые здесь есть цвета на выбор. Так. Все, мы покрасили. Ну, нормально, да. Так. Вот это понимаю, колеса. Нет, это тоже оставить. И у нас выходит готовая машина. Все. Можно ее продавать. А нет, мы можем ездить. Я хочу ее продать. Кого? Там говорится то, что нужно подойти к какому-то компьютеру. Нужно ее продать, точно. Так. Да. Да, продаем. Все, мы продали машину и, в принципе, на этом все, да. Не-не, я не ухожу, ребят. Это я только продал машину. Теперь по карте у нас тут обрисовывается, где, короче, свалка. Да, свалка. Мы там берем машины и носим их на починку. То есть вон туда, мой офис. Мой офис здесь, а это всего лишь гараж, в котором мы чиним. Кстати, когда вы поставили лайки, мне стало получше. То есть побольше лайков и кашель пройдет. Да. Ой, куда я пошел? Так. Ставьте побольше лайков. И, наверное, комментариев тоже побольше. Так, сейчас доберемся до этого места. И там уже что-нибудь будем делать. Так. По-моему, карта зависла. Одну минуту, ребят. Карта зависла просто. Так, все. Просто карта зависла, и я не могу понять, куда я движусь. Ну, двигаюсь. Так что вот, да. Ну, в принципе, игра тут багает постоянно. Ну, не постоянно, конечно.
Но есть некоторые моменты, где игра просто, ну, забаганная. Так, вот сейчас все нормально. Стрелочка двигается, ну, желтая стрелочка по карте двигается. Все нормально, то есть вот. Вот сейчас я знаю, в принципе, куда идти. Потому что до этого я не знал, куда идти. Ну, то есть, не отображалась, короче, у меня стрелочка на карте. Только стояла на месте. И все. Я не мог никуда идти. Не, я мог идти, но карта не двигалась, короче. Вот она, кстати, свалка. А нет, по-моему, это другая свалка. А нет, это та свалка, да. Я удивлен, кстати. Извиняюсь за кашель, просто... Да, просто вы как бы ставите меньше лайков, и мой кашель возвращается, как бы, да. Ну вот, 4000, мне что-то слишком дороговато, а можно как-то? Так, это за 2000. Лакшери спорт. Отлично. Ламборгини. Берем сразу, сходу. Так. Идем в автомастерскую. Так, наверное, 3 машины я починю. И на этом ролик я могу заканчивать. А, нет, я вам еще одну игру покажу. Она с тем же связана. Но только там не нужно, как бы, чинить машины. Нет, там можно их починить, но за деньги. Уже там автосалон будет. Так, куда я иду? Так, туда нам нужно. Так, машину не сбей. Так. Автосалон у нас там мой. Мастерская, точнее. Так что вот. Напишите комментарий, кстати, какое у вас настроение. А то вдруг у вас какое-то, ну, не такое настроение. Так. Ну, моем машину. Так. Вроде все, помыли, да? Вот, все. Так, теперь удаляем всю грязь. Здесь очень сложное управление, короче, я не знаю как. Сейчас я попытаюсь как-нибудь. Ну все, вроде бы. Ну и половина грязи убрал, потому что получается у меня никак сделать. А, все. Я убрал все. Да. Так, машина идеальна. Белый цвет. Ламборгини. Да ну. Может, белый ее продадим? Давайте белый. Так. Тонировку сделаем. И, наверное, шины. Да, вот такие шины поставим. Ну и все, наверное. Кстати, напишите, вам такая машина, ну как бы нормально, типа? Или я фу сделал какой-то? Ну некрасивая, типа. Но она вроде и так красивая. Я ее помыл, очистил. Ну и, конечно же, в белый цвет покрасил. Так. Ой, не сюда. Так, ну а мы идем в офис продавать ее. Так, продаем. Заходим на сайт. Пароль я вам не скажу. Шучу, тут нет пароля, это просто игра. Да, так, а чё? В чем дело? В чем дело? А, надо было не заходить. Вот я, конечно, да. Извиняюсь за кашель, да. Сейчас, погоди секундочку. Так.
А почему нельзя? Так, что-то у нас проблемы какие-то. Так. О, магазин какой-то. Но он нам сейчас не нужен. Странно. А, надо было... Или же нет? Вот с такими современными машинами очень сложно работать. Может, ее надо было вот так вот? Но пробег я не хочу скручивать. Аккумулятор, скорее всего, да. Так, пробег я не хочу скручивать. А может, как-то можно продать все-таки? А может... Да почему нельзя продать, Не понимаю, что на вас что ли похож. Нельзя почему-то продать. Странно. У меня такое в первый раз. Ладно, с этой игрушкой я разберусь попозже. Да. С этой игрушкой я разберусь попозже. Но машину я сделал. Я сделал на... Как сказать? На высший сорт. Пробы. Да. Машина прям как у мастера. Ну, конечно, некоторые детали, по-моему, не проработаны. Например, крышка, она, по-моему, не такая. Или такая же. Некоторые детали автор забыл, по-моему, проработать или как-то еще сделать. Так что вот. Или же нет. Вроде бы он проработал. Погоди, там фары... А, да, забыл. Да, проработать забыл он. Так. Ну, а на этом мы выходим отсюда. Так. Там не важно. Так. Спойлерить я не буду, что там. Как бы это мой канал. Вы все видели это. Да, вот. Тут, в принципе, мы продаем машины. Покупаем, продаем. Покупаем, продаем. Тут ну, как-то... Короче, торги, можно так сказать. Это уже автопарк. У меня уже там целый автопарк. Ну, почти целый. $8. Это, если что, долларов. Тут у меня вот такие вот, я расставил вот такие вот. Сейчас покажу. Сейчас. Вот такие вот стенды я поставил. То есть, бам, и готово, да. Поставил стенды. Кстати, стенды я брал за 1000. Потому что, ну, пока что денег мало, и надо было экономить как-то. То есть, да. Вот так вот. Я думал, экономно. Экономил, и вот. Так, а чтобы поставить машину, мы подходим к вот этому стенду и нажимаем, наверное, за 6000 брать машину. Тут смотрите, ребят, ну, типа, по продажной цене это стоит как 7000, ну, $7. Блин, $7000 и еще 200 рублей, $200. То есть вот так вот. А если брать низкую цену, то $5000, 400. То есть вот так вот. Нужно указать здесь 7200 долларов. И... еще нужно, короче, магазин открыть. Вот, открыли магазин. И смотрим, пока, ну, кто-нибудь подойдет и возьмет эту машину. То есть, да. Это пока у нас самая лучшая машина, то есть за 6000. Это самая такая нормальная машина. Остальные почему-то они какие-то, я не знаю. То они за низкую цену у меня берут. Ну, я не знаю, это... О, привет, мужик, давай, покупай.
Это нормальная рыночная, так сказать, цена. Покупай. Чего ты недоволен? Чего ты в шоке? Ну пошел отсюда, бомж. Ладно, извините, приходите к нам еще. Цена ему не нравится. Зашел бы я к тебе в автосалон, если бы у тебя был бы. Я б тебе там сказал бы, что за цену. Так, а ты что будешь? Так, ты будешь вообще брать или нет? Давай. О, молодец, красава. Давай, вали отсюда. Мне нужна новая... А, нет. Да, мне нужна новая машина. Так, 7200 долларов. Так, еще здесь устанавливаем машину за 3000 долларов 600. Я не знаю, откуда у людей, в принципе, такие деньги, но ладно. Так. Я немножко по-дебильному расставил, ну, стенды, на которых вот эти вот машины стоят. И вот, у меня получается 4 стенда. 2 из них заполнены, а 2 из них, ну, пустые. Что тут встревожено? А ну пошла отсюда. О, здравствуйте, давайте покупайте. Ну, берите ту. Чё вам это не понравилось? Я не знаю. Это нормальная цена. О, наконец-то. Взяли за нормальную цену. Это удивительно. Это на самом деле удивительно, потому что раньше она брала, ну, я не знаю, за... бери. Раньше она брала, ну, то есть... Вот о чем я сейчас и говорил. Мне дали меньше из-за этого. Почему у меня меньше? Короче, неважно. Все. Я так совсем нафиг обанкротюсь. Это точно. Ой. Нет, только не говорите, что... Фух. Как опять мог застрять. Просто у меня уже были моменты, где я просто вот так, ну, назначаю цену. Меня просто толкают. И я не могу выйти. Ты специально. О, господи, еще машину не взял. Вот такие у меня тут клиенты дебильные. Может, ты возьмешь, не будешь выпендриваться. Спасибо. Наконец-то. А ты чё? Давай бегом. Бегом взял машину. Как же меня достали эти... Поскорее бы уже продать все машины. Ну, у меня всего 2, конечно. Ты издеваешься? Пошел нафиг тогда отсюда. Не, ну он совсем офигел. Нормальная эта цена. Кстати, напишите в комментариях, это нормальная цена? 3000 долларов 600. Ну, 3600 долларов. Это нормальная цена или нет? Если это нормальная цена, то я буду так продавать. А если это нет, то я снижу до 2000. Вот так вот. И напишите его... Ой, блин, запутался. Извините, просто ночь, и я не могу как бы контролировать свои слова. Так что вот. Так. Покупаем за... Так. А можно ли? А, нет. Кстати, тут за большую цену, ну то есть не принимает за большую цену. Я пытался и не получается. Даже вот при вас 9 там всего лишь поставил, и она 9 долларов зажала. То есть, да. Скорее бы, блин, покупатели. А, кстати, у нас еще идет время. Вот здесь в левом углу правом. Ой, в левом верхнем. В левом верхнем углу. Время, короче. И оно почему-то краснеет. Я не знаю. Еще и толкается, блин. Напишите тоже в комментариях. Я просто не знаю.
Вот и все. Так, продаем пока что машины. Не, ну блин, ну они покупают за маленькую цену. Я там 7200. Они берут, покупают за 6500, например. Вот так вот берут и покупают просто. А я вообще такой цены офигел. Я думаю, вы чего делаете? У меня так магазин нафиг обанкротится. Капец, это вообще жесть. Ну, не, вот сейчас хотя бы нормально. Это, я не знаю, то ли это магазин сам скидки делает, то ли я не знаю, то ли это игра сама делает скидки. Так что вот. Эх, жалко, что я за 24 тысячи не могу купить автомобиль. Эх, да. Жаль. Эх. Ну ладно, как говорится, еще заработаем. Ну, конечно же, нет, не заработаем. Скорее всего, потому что с такими... Ой. Извиняюсь, просто кашель и плюс насморк. Это добивает как бы мой организм. Вот о чем я и говорил. У меня время закончилось. Но это, в принципе, не мешает нам играть. Это да. И, кстати, чем больше вы лайков поставите, тем больше у меня будет настроение снимать. Так что вот. Ну, сейчас еще одну машину продам. И буду думать, что все. Буду, наверное, закрываться на этом, потому что у меня уже красный экран. То есть, да, вот так вот. У меня уже красный экран, и я уже, ну, хочу спать уже, все. Так что вот, ребят, подписывайтесь, ставьте лайки. Так, чел, ты будешь брать или нет? Давай, бери. Это нормальная цена. Здесь без этого. Взял, как интересно. Так, там нету. Пускай сначала он пройдет, а то я знаю. Ты, может, перестанешь меня толкать? Офигевший тип, офигевший. Так. 700-200. О, у меня еще 5000. Спасибо тебе, чел. Это я офигевший. А ты вот как раз таки нормально мне денег заплатил. Спасибо. Так. Блин, что-то я переборщил, конечно же. Да. О, все нормально. Цена. Ну, будем говорить оптимальная. То есть это нормальная цена. Нормальная цена для машины. Это нормальная цена, так что приходите к нам еще, если еще выживете на этих драндулетов. Драндулетов, да. А прикиньте, ребят, если это просто мы тут красим, типа, прикиньте, если это две игры совместимы, и я типа их перекрашиваю и выставляю здесь на продажу. Все, сейчас еще 2 машины продадим, и все, и получим. И получим свои деньги. Покупайте, это если что не бомж, это не бомжиха, это то есть работница. Я не знаю, правда, почему она в таком костюме. Может, это такая мода, а может, нет. У меня А вот, кстати, мой охранник, который дал люлей, так сказать, о воришке. А, кстати, он убежал. Ты куда? Быстро ушел отсюда, из магазина. Правильно ты его, Герман, правильно ты его отмутузил. Мутузь всех подряд. Пока я не запрещу. Так, а ты давай покупай. Мне еще как бы ролик монтировать. Ну, не монтировать, но все равно время занимает. Все. 7200. Сейчас еще 2 автомобиля продадим. И будем считать, что все.
Так, еще один автомобиль здесь разместим. Ага, все. Вы что-то присмотрели? Ой. Так, вы что-то присмотрели? Да, это нормальный автомобиль, в принципе, да, берите. Вот почему-то, когда я к ним подхожу, ну, то есть, и говорю, что это нормальный автомобиль, без пробегов и так далее, они берут. А когда я к ним не подхожу, да еще на них ругаюсь, они не берут. Это вообще странно. Вот как сейчас, я не поговорил с ней, и все. О. Так, давайте покупайте еще одну машину, и я закрываюсь. Так, Герман, мы сегодня работаем за одну машину. Сейчас кто-нибудь одну машину купит, и мы пойдем домой. Ты можешь идти домой уже. Ну, хотя сейчас вот этого проверим, а то вдруг он воришка. Так. Ну, давай, чел. Давай, покупай. Надеюсь, что ты купишь машину, а не отвернешься и уйдешь. Надеюсь, покупай. О, 13 тысяч. Мой бизнес работает. Я разбогатеваю со временем. Так, а сколько стоит? Да, сколько стоит вот этот вот этаж? Чего? У меня... Не, спасибо, не надо. Спасибо, так, не надо. А это? Это 50 тысяч. Но 50 тысяч я еще как-то могу понять. Но $200. Это же жесть. Так, сперва закроем магазин. Закрыто. Так, Герман, ты можешь идти домой. Ну, а на этом, в принципе, все. Всем спасибо. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем спасибо. Всем пока.